Лет. Я буду сам, мне только 6 лет. Мы все живем в одном городе Ходим в один детский сад номер 301, подготовительная группа номер 8. Мы предлагаем вашему вниманию сельский проект «Лего лучшая игра». Прочитал стихах тут я, Лего лучшая игра. Ум и руки развивает, путь на в школе открывает. Призадумались мы трое, неужели это так? Обсудили, посмотрели и решили мы узнать, можно ли это доказать. С этим вопросом я обратился к Вере Ивановне. Она сказала, что это можно проверить, если это интересно мне и другим детям. Игорь и Сау меня поддержали. И вот началось наше исследование. Первым делом мы решили провести опрос ребят и узнать у них конкретно, что хотят про Лего знать. Мы девчонок и мальчишек расспросили обо всем. Мы ответы их сравнили, вывод сделали. Потом у девчонок и мальчишек в каждом доме Лего есть только мальчикам, конечно, строить из него за честь. Слег любят все играть, захотелось детям знать, кто придумал и когда появилась та игра. Мало этого хотят, чем полезен Лего знать, как детей он развивает и расти нам помогает. Мы предполагаем, что ответ на эти вопросы помогут нам выяснить, правда ли Лего развивающая игра. Как тут быть, с чего начать? Стали думать, размышлять. Мамы, папы и психолог всех помощников у нас. Воспитательница наша помогала нам не раз, Изучаемые журналы, интернет и фильмы в нем. Может, на свои вопросы мы ответы там найдем? Не напрасно мы искали, историю узнали. Лего в Дании родился, мастер там один трудился. Лего придумал Оли Клир Кристиансен в 1932 году. В Дании на полуострове Утландия, небольшом городке Белун, находится самый большой Леголайн в мире, город, который построен из деталей Лего. Знак такой имеет Лего, и у нас возник вопрос. Что же он обозначает? Мы задумались всерьез. В переводе с латинского языка это означает «я складываю, я учусь». В магазин не раз ходили, посмотреть со стороны, быстро там определили, что конструкторы нужны. Если любых размеров столько серий там не счесть, я мальчишек и девчонок, и для взрослых лего есть. Очень красочный, красивый, привлекательный такой. Мы себе купили, тоже принесли его домой. Все в деталях рассмотрели, вывод сделали. Такой. Главное, в Лего это кубик, а он внутри совсем пустой. Но зато имеет выступ. Называется штырек. Вместе с трубочкой деталь держит словно якорек и другие есть детали, скосы, арки и мосты, есть пластины, есть панель. Для игры они важны. Для того, чтобы узнать, как лучше крепить детали, мы провели игру-эксперимент, как построить прочный дом. Детали можно соединять по-разному. Стопкой, перекрытием и ступенькой. Мы построить дом решили, но и дать не все учли. Хоть и кладки изучили, развалились они. Стопкой дом не получается, стены не соединяются. Вы сделали простой, чтобы дом не развалился, очень прочный ее строй. А для этого возьми кладки все объедини. Неизвестно, чтобы хорошо учиться в школе, надо много знать и уметь считать, решать, знать буквы и даже читать. А можно ли всему этому научиться с Лего? И этот вопрос мы задали Вере Ивановне. Она сказала, что можно проверить. И предложила все занятия проводить с Лего. Будем играть и учиться, сказала она. Мы считали, мы решали и задачи составляли. И интересно с ним играть, надо думать, размышлять. С ним не только мы считали, с лего все мы изучали. С лего букву я учил, с лего я слова делил. Звуки в слове уделял, очень многое узнал. Это, Игорь, слово «дом», и живут три звука в нем. Знаю, первый согласный, твердый, он всем это ясно, согласный, и он второй, мы согласный, твёрдый, разобрали слово «дом». Лего – это не игра, это целая страна. Лего – это мир фантазий, мир идей и разнообразий. Транспорт, мебель, дома можно построить из конструктора Лего, а строить можно по схеме и без нее. Можно придумать свою схему. Иногда мне не хватало деталей для постройки. Я старался заменить ее другой или придумать что-нибудь новое. Вывод вот сделали мы сами, согласитесь, и вы с нами из конструктора такого, что не сделать все толково. Пользы много спор нет, а мы все свои вопросы получили мы ответ. Вот к родителям любимым есть у нас вопрос один. Почему конструктор Лего в нашем доме господин? Его охотно покупают, всегда играть разрешают. У мамы был ответ простой. Мальчишка я ведь озорной, а стрелы стал совсем другой. Играю целыми часами, и так спокойно стало маме. Сказала бабушка моя, что с ним здоровым буду я. Рукам он делает массаж и мышцы укрепляет. Говорит, я буду писать, он пальцы разбивает. Мы провели это, провели конкурс. Штрихи, точки и крючочки. Теперь можем утверждать, кто конструктор Лего любит лучше, может штриховать. Задал я бабушке вопрос, как Лего развивает. Она работает с детьми, она все это знает. Я у психолога спросил, ответ достойный получил. И твердо он скажет, друзья, Ре Лего развивающая нас игра. Мы с ней учимся, растем и можем все, что узнаем. Не зря исследовали все. Теперь мы утверждаем, что Лего лучшая игра. Мы точно это знаем. Мы трудились с напрасно. Есть идея. И для вас вы кружок организуете с Лего. Это будет класс. класс. Ну все, спасибо за внимание.